Трупы демонов лежат. Пойдем дальше. Где же эти взрывные демоны? Тут есть кто-нибудь? Тут никого нет. О, вот это, наверное, взрывной демон. Мне нужно потерпеть урон от него. Так, урон. А, он просто взорвался. И каштана убил. Блин. Он просто взрывается сразу. Тогда каштан, получается, будет только мешать в этой операции. Он будет постоянно взрывать этих взрывных демонюк, не давая мне получить урон. Задание ж не выполнено. Не выполнено. Но с него, кстати, какая-то косточка упала. Косточку нельзя взять? Жаль, было прикольно, если бы это был подбираемый предмет. Ну ладно, песик, давай, вставай. Поможешь еще мне.